Мы приехали собирать грибы. Ну, хотим сначала развести дрова. Вот Наташа берет дрова. Хорошие Нам, дрова. да, неплохие, сухие. Хотя вот накануне Нет. были дожди. В принципе, можно все зажечь. Если уж Есть гулять, спирт так гулять. сухой, да? Да, сейчас Главное, что спирт сухой. Сейчас мы все сделаем. Так, Ну мы да. берем кусок газеты. Так. А у нас сейчас будет огонь? Да. Тетя Наташа сейчас сделает огонь. Ты слышал? Так. Спички. Все по порядку. Бумага, дрова, спирт, спички. Спички. Правильно? Я брала. Спички были. Если есть спички, есть огонь. Мгм. И главное, чтобы Практически, было... если мы останемся где-то в лесу, и у нас не будет еды и огня, мы это сделаем. Для этого главное газета. Газета. Мы будем экономить. Вдруг этот куст не сожжется. Кусок. Она Немножко. все зажгет. Не шебурши. Она все зажгет. Ты слышал? У нас все зажгется. У нас такого не бывает, чтобы не сожглось, не зажилось. Спирт. Немножко так, чуть-чуть. Сейчас закричу. Чуть-чуть спирта. Ну и спички. Практически сейчас будет костер готов. Надо, наверное, подальше отойти. Ты посмотри, Подойди а то ветер на меня, Мы сейчас здесь устроим. шабаш. Сейчас загорится все. Заодно и грибы поджарятся, которые Блядь. есть тут. Не с первого раза. О, пошел огонек. Молодец. Иди сюда. Не мешай, дай сделать нормально. А то сосиски не дадим. А у нас они есть? Фигня. Не получается что-то костер. Мелкий мешает. Ветер. Сука. Рукой прикрывай так, чтобы ветер не... Как это. же, блин, рукой, если ветер мешает. Блядь, жрать хочется, Наташа. Сейчас сосиски будут. Пошло. Все. Если не будет мешать мелкий, огонь загорит. Я даже подсыплю. О, О, получилось. Ура! Что с газетой? гори, гори, ясно, чтобы не погасло. Ну и Так что оно что там? быстро. Газетку, газетку. Какая? Сейчас мы всю газетку израсходуем. Блин.